Обрежа, да. Понимает, там а вы как меня просто остановили? Или я нарушил что-то? Проверка рискового бликового был... Нет, давай вы с 35-й начинаем. Разнимаете? Конечно. Ну, да. статьи, статьи 35. Да, есть, пункт. Есть. пункт. Пункт 7. Хорошо. Пункт Пункт 7. Дали. Ну, вам показать наказ? Да, покажи мне наказ. Есть, есть, все, все, не, в принципе, я могу показать. Так, ну, а, слушай, о, подожди, да, давай да, вот такой да. у меня вопрос. Да. Ладно, все, проехали, 35-й. Да комэн... не надо да. мне, там, тем более, там мокрой печати же нет. Ты согласен? Нет, нет, а ну, покажи. И... Отлично, все, нет. супер. Короче, ну это к вам вопрос больше. Да, ну, ко да, мне да. нет по правам дорожного движения никаких вопросов. Ну, я вам задав питание, вы ради Вы Я сейчас на лечении, данные у меня... А? на не, не у, вас... у меня короче на направление на операцию я вот это же хотел спросить на ВЛК как вообще после операции же лучше здоровеньким прийти или можно больненьким вот это у меня Давайте такой к вам вопрос для початку известного на данный час вас статус что до вискового облика. резерв плюс пойдет да ну, отлично если вы сейчас находитесь на Ликорняном, да. то вам лучше после Ликорняного Ну вот это же я хотел спросить, то... да, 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 на ВЛК У меня, да. Эээ... сейчас, 30 -30. вот оно Да не, не, то я проходил вот, вот это Проверка, будь ласка, она меня 932 Ну надо обновить, я включил обновить, надо ждать 932, все, разумеется, спасибо Дивіться, історія такого плану. Зараз ми до Корняна ми Да. Вам потрібно з'явитися. Я Норка в курсі. Я в курсі. Після вашого лікаря. Да, я знаю, я знаю. Це в обов'язковому периоду. Ви з 25 років не були там жодного разу. Ну, у меня есть и другие разу. причины, что я там не был. Там э, ряд этих, ну просто... Підтягнуті базою 932-го наказом Міністерства оборони України. А досягнення 25-річного віку ага. ви там не були. Закінчуйте з лікарями да. і з'явіться в обов'язковому порядку для проходження Я понял. лікарської, хорошо, лікарської хорошо. комісії. Окей. Все, всього доброго. До побачення.